Культура – это то, что составляет духовную основу общества и человека. Наука, СМИ, религия, образование, литература, искусство – вот это духовная основа любого общества. Любого общества и любого человека. Здесь работаешь, живешь. Здесь живешь. Это духовное. Мы живем сейчас в эпоху человека разумного, да? Homo sapiens. Столько веков уже. Следующий век, следующая эпоха, которую мы ждем, не дождемся, это эпоха человека духовного, Homo intellectus. Иисус Христос, пророки все, Мухаммед, все вот, Леонардо да Винчи, Абай, они хотели приблизить эпоху человека духовного, Homo intellectus, но пострадали. Мы им не дали такую возможность. Один известный режиссер, покойный Тухпанов, говорил мне, умирая в больнице, это по-казахски это звучит так: мен шындықты айтам деп хамствоға барған адаммын. Я думал, как говорю, я думал, говорю правду, но на самом деле хамил. Шындықты айта білу өнер екен. Умение говорить правду – это искусство. Хамство и правда – это рядом лежат. Вот она слепая сидит. Ты слепая! Это я правду сказал. Но я же правду сказал, я правдолюб, прямой как карандаш. Но это хамство же. Другие воспринимают как хамство. Слово гражданин, азамат, гражданин, от слова, знаете, да? Гражданин. Логики сами дадите теперь. Гражданин. Какой? Град. Град. Горожанин, гражданин. А слово град, город. Городской житель, то есть оседлый образ жизни. Когда человек ведет оседлый образ жизни, у него больше времени думать. Кочевой образ жизни – это более считается чистый образ жизни. Зависит человек от природы. То есть культура подчинена природе. Теперь горожанин, натура подчиняется культуре. Поэтому Олжа Сулейменов пишет: земля, поклонись человеку. Но земля молчит. Можно, чтобы землю заставить на себя ровно? Можно, конечно. Но все равно, в конце концов, ты будешь питать землю. Поэтому гражданская культура – это… Что такое гражданская культура? Гражданская культура – это совокупность всей моей активности. Политическая активность, общественная активность, экологическая активность, социальная активность. Но есть люди, которым не все равно. Есть пофигисты, бәрібір маған. А есть люди, которым, а почему это вот здесь лежит, говорит, вмешивается. Какое твое собачье дело? Говорит, да, у меня есть дело до этого. Просто кто, например, уполномочил Абая страдать за казахов? Какой президент сказал: господин Абай, пожалуйста, позаботьтесь о казахах? И он что, после этого начал заботиться о казахах, что ли? Он добровольно взял на себя. Типы гражданской культуры. Я уже сказал, что такое гражданская культура. Гражданское общество, азаматтық қоғам. Гражданское общество не может жить без гражданской культуры. Первый тип гражданской культуры. Вот Первый тип гражданской культуры – это российские культурологи вычислили такое, договорились. Приходская культура, в кавычках. Первое, приходская культура. Это приходской церковь. В церкви была приходская школа. Это лишь бы человек маломальски разбирался, буквы знал, читал, уровень начальной школы. Приходская культура. Принцип
Типы гражданской культуры, это считаю, вот общество берете и разделяете так. Это приходская культура, вот она другая, вот сейчас я буду говорить. Приходская культура, принцип, моя хата с краю, я ничего не знаю. По этому принципу они живут. Все. Она проходит мимо моего забора, говорит: Атабаев, поехали голосовать на выборы. Я говорю: пошла ты. Хлеб есть, дети обуты, сыты, солнце взошло. Что еще мне надо? Так, по телефону узнаю, там родственники, вы здоровы, да, все нормально, все, да, никаких митингов, никаких там оппозиционных газет, все нормально должно быть, давайте, не лезьте куда не надо. Все, живем нормально. Вот это и есть приходская культура. Второй тип гражданской культуры – это культура зависимости культура подчинения. Культура подчинения. Это принцип. Мне сказали, буду делать, скажут. Не скажут, не буду делать. У них принцип инициатива наказуема. Они хотят поощрения или боятся наказания. Поэтому мы маленькие люди. От нас ничего не зависит. Это у нас такое общество. Что теперь? Обкакаться не жить, что ли? Мы живем как можем. Мы маленькие люди, мы исполнители. Справку скажут, я выпишу. Не скажут, справки нет. Это культура, они подчинены, они зависят. Третий тип гражданской культуры. Культура сотрудничества. Культура сотрудничества – самый идеальный тип культуры. Мне сказали, сверху или снизу, я это взял, изучил, согласовал, проверил и сделали совместными силами, сотрудничая. Принцип здесь ради дела, ради общего дела. Ради конкретного человека. Решаем проблему конкретного человека. Конкретную проблему решаем. То есть это самый идеальный тип культуры. Это российские культурологи говорят. Я теперь добавляю сюда четвертый тип гражданской культуры. Культура протеста. Культура протеста. Люди, которые в этом типе живут, в этой типе культуры, они знают, что это вранье, все врут, и сверху, и снизу, ложь, провокация. Я знаю, что ничего не изменится, поэтому я протестую открыто, выступаю, за это меня сажают в тюрьму, я все равно выхожу, опять иду, потом меня убивают. Но другие это видят тоже. Есть категория таких людей, их мало. Культура протеста. Они протестуют. Но и предлагают свои принципы. Свои идеи. У них принцип жизни ради идеи, ради принципа. Они за это могут погибнуть. Но на это они готовы. И пятый тип гражданской культуры – это катакомбная культура. Катакомбная культура. Катакомбы – это в Одессе есть катакомбы подземные, Джераста, Унгурлер. Значит, катакомбная культура, по-английски по-другому говорят underground. Подземная, да? Эта культура, значит, она умная, я вот троем умные. Понимаем абсурдность ситуации. Понимаем, что от нас ничего не зависит. И мы троем сегодня вечером встречаемся у Дуванова. 10 вечера. И вот идем к Дуванову на квартиру там. Вечером.
тайно там, по сторонам озираемся, подходим к квартире 3 раза. Ждем. Диван открывают. Заходи. 3 собрались 4. Правду матку на кухне. 3-4 мы умные такие, разумные такие. Все знаем. Чай попили, пивка попили, по одному уходим. Уходим, а сам внутри музыка звучит. Романтика, шпион. Понимаете, если нас, этих людей, легализовывают, ну, говорят, да, госпожа Медникова, мы знаем ваше мировоззрение, давайте откроем школу, вы поработаете. Тут же распадаемся мы, потому что нас легализовали. Уже неинтересно жить так. Мы раньше были 4 умные, а тут уже, получается, все умные. Нафиг нам такой график. Поэтому мы не будем так. Мы будем тайно, подпольно, и это нас устраивает. Потому что мы герои, как бы. Просто подумайте внутри себя. Вот где вы находитесь конкретно, подумайте, и подумайте, потом родители ваши где находятся. Друзья ваши где находятся. Родственники. Вообще Казахстан, Алмата где находится, аул где находится. Вот по этой схеме, по этим типам можете определить, гражданская культура есть в Казахстане? Есть. Но на каком уровне? Гражданская культура в чем еще проявляется? Я вам расскажу. Я работал в Германии. И в Германии, в Берлин я поехал, там есть Александрплац, площадь Александра. Смотрю, там ребята такие, 2 метра в рост, там девушки такие, породистые, там, одеты черный, там, униформа, а обувь черная такая, тяжелая такая. Здесь лента, свастика фашистская нарисована. И внизу написано «Ich bin stolz auf Deutsch zu sein». Я горжусь, что я немец. И я смотрю, значит, они там маршируют, орут, что-то. Увидели меня, и все говорят «Ausländer, raus, raus, raus» 3 раза. Ну, иностранцы «вон, вон, вон». Оплеванный, обхарканный, постоял, потом там полицейские 2 ряда стоят. За ними другая демонстрация. Пошел, там уже гражданские одеты, там молодые девушки, парни. Там другая демонстрация против них. Там говорят «Liebe für Ausländer», то есть любовь для иностранцев. Там увидели меня, и вот мы любим иностранцев. Как-то, ну, любовь какая-то демонстративная была. Постоял, их послушал, потом туда пошел, посмотрел. Опять. Приехал в Алмату. Пригласили меня в Хабар, на Хабар, там передача была. О казахском языке и о казах вообще, наша культура. Наши известные поэты, писатели, молодежь сидит там. Атмосфера такая накаленная, такая, вот такая атмосфера была. И в казахша мы с ним говорим. И говорят, я горжусь, что я родился казахом. Один поэт известный. Казах болғанымда мақтан етем. Там все вот. Потом дошло очередь до меня. Я говорю, вот то, что я видел в Германии на Александрплац. Там тоже написано было «Ich bin stolz auf Deutsch zu sein». Я горжусь, что я немец, родился немцем. Но они себя называют хоть честно антифашистами, нет, неонацистами и неофашистами себя называют. Они. А вы себя то же самое говорите, вы себя называете патриотами. Какая разница между вами? На меня как? Понимаете, я не понимаю это, говорю, что это гордиться тем, что ты родился казахом, гордиться тем, что ты родился русским. Шопенгауэр еще в свое время сказал, когда человек уже нечем гордиться, он начинает своей национальной принадлежностью гордиться. Или Рязанов еще хуже сказал, если ты гордишься
тем, чем ты родился, вот про скинхедов российских. Если ты гордишься тем, что ты русским родился, русский, то гордись, что ты в воскресенье в 7 утра родился. Какая разница? А молодежь, они сидят, уже не знают, что делать. Только что они вот так сидели. Человек не может 24 часа подряд быть казахом. Человек не может быть 24 часа в день русским. Человек не может 24 часа в день быть мусульманином. Ну как он? Дышим по-казахски. А как, казахи по-другому дышат, что ли? Или дышим по-русски? Как это понять? Разница есть? Гордись тем, что ты можешь родился, стал человеком достойным. Этим можно еще гордиться. Но своим этническим происхождением гордиться. Я горжусь, что у меня волосы черные. Это что? Вот здесь вот проявляется гражданская культура. Вот люди, вот, которые вот зависли на этом вопросе национальном, где они? Ну где они? Здесь. Ну где они? Катакомная? Нет, они уже вышли на улицу. Вы что? Скинхеды вон там. Россия для русских, все. Культура протеста? Нет. А, культура протеста? Вот где они. Они зависят, они подчинены, они зависимы от вот это вот, кто-то вложил им вот это вот зернышко. И вот они зависят от этого зернышка. Вот бурлит у них там. Уралман, понаехали. Начинают. Понимаете, любое проявление жизни под эту ставьте, и вы поймете, и вы тогда вам легче понимать, кто есть кто, что есть что.